За последние полгода Российская Федерация потеряла примерно 60 миллиардов рублей чисто на ударах по объектам энергетической инфраструктуры. У нас 12 НПЗ под ударами находились. Это кто посчитал? Кто посчитал цифру такой вывод? Ну, соответственно, в базе, например, соответственно, особенно там по телеге, например, сейчас как бы это вырвано и, сведено, например, если то же самое рейтер, или, предположим, сейчас ведомости это сведут. Цифры ущерба, конечно, не называются, потому что зачем давать врагу такую Інформація. На болотах нова серія волання та скиглення. Бо поки роти Путіна вирішують, якою ж має бути політика Федерації на міжнародній арені і тактика окупантів на фронті, бо вони ж хочуть і далі воювати, путінські вояки вже нічого не хочуть. Не має опыта. Просто берете гробить пацанів. Тобто він зараз вибиває врага благодаря тим, що просто на новых пацанів. то бишь много людей ложит. Разумеется, есть показатели, потому что на одного человека, грубо говоря, отправляют троих. Ну, грубо говоря, я как бы не говорю это сто процентов, но Ті контуштон просто відправляють пачками туда, на передок закатово і це ще квіточки найцікавіше далі. І зараз я вам покажу, чому реальність, чи вірніше нікчемні балачки пропагандистів, які вони видають за реальний перебіг подій, кардинально відрізняються від того, що насправді відбувається. Очень люблять говорити, що все йде по плану, але тут тут ну нікак не скажеш, що все це було по плану. Просто не сталі сили, Но они рассчитали. Они оказались более готовыми, чем мы. смотрите, они тероборону создали. На тероборону вообще никто не рассчитывал. Мы до сих пор у нас нет тероборона. У нас какие-то барсы там, непонятно какие-то барсы, что за барсы. У них мы приезжаем, мы заходим в село под Киевом, а у них эта оборона ушла в леса, и все время нас либо минами накрывают, либо этими джавелинами, либо еще чем-то, какие-то диверсионные группы. Все время эти беспокоящие удары. У них оружие было на руках. На руках. Иначе бы мы зашли за ночь, они бы его не получили. Они бы в Киев за оружием не съездили. Они ну, да. раздали населению оружие и не побоялись. И создали достаточно серьезную большую тероборону, которая ее вообще никто даже не считал, что она есть. И что с ней надо считаться. А в первые дни она, да, она очень активно работала. И потом работала. Если бы у нас в Мурской области была тероборона, если бы у нас курские брянские мужики были с оружием, да неужели бы их бы вот это вот, сколько там зашло, они не смогли бы зайти в СУ, просто не смогли бы зайти. Это же мужики наши, русские. Отже, розпочну з того, що у підстилок Путіна нова методичка вірніше нова стара. Бо коли вони зрозуміли, що на їхню ахінею про неіснуючі злочини збройних сил України в Курській області цивілізовані адекватні країни не повелися, то повернулися до старих небелиць. Вірніше, пальма першості тут у машки Алкашки, вона знову вилізла зі своїми абсурдними байками. Ці априль напоминали, ісполняється... Три года с того момента, как режим Зеленского и его западные кураторы устроили кровавую провокацию в населенном пункте Бучи Киевской области. Тогда миру, вы помните, были предъявлены свидетельства якобы убийств невинных мирных жителей, призванные очернить действия российских вооруженных сил в глазах международной общественности. Очевидно, для чего это было сделано, для того, чтобы сорвать мирные переговоры, ну и вообще для того, чтобы, так сказать, перевернуть опять же все с ног на голову. Обстановочный характер этой наспех состряпанной провокации был виден невооруженным глазом. Была запущена на полную мощность машина западной пропаганды. Она немедленно начала раскручивать этот сюжет. Западники энергично продвигали собственную ложь, подтверждение которой вбрасывали Абсолютно зрежисовані відеоматеріали, показання псевдоочевидців. Звісно, на цьому Захарова не зупинилася. А я от знаєте, інколи дивлюся на неї і складається враження, що їй реально усе це навіть подобається. Бо більше, я інколи думаю, що вона навіть отримує задоволення від усіх цих вигаданих історій. І здівались над людьми такими способами, о яких навіть говорити страшно. Їх питали електротоком, і збивали металічними прутами, трасами, палками, молотками, бітами. Не знаю, що правда, це вона сама. Чи можливо там у Кремлі є цілий відділ сценаристів, які ці байки клепають? Але з рота Захарової вилітає ось це злодіяння, яке... совершают в отношении мирного населения и гражданской инфраструктуры нашей страны, подтверждают то, с какой неофашистской, человеконенавистнической идеологией сражаются российские военнослужащие. По сводным данным Следственного комитета нашей страны, в Курской области с 22 -го года по настоящее время в результате преступлений ВСУ погибли 167 мирных жителей, 500 были ранены. Пострадавшими от преступлений ВСУ признаны 43 тысячи человек. Разрушено и повреждено несколько тысяч объектов гражданской инфраструктуры. Из последних установленных фактов, подчеркивающих жуткую нутро украинских нацистов, практика оформления жителям Суджи, аналогичных гитлеровским аусвайсам, разрешений на перемещение по городу. За их отсутствие граждан забирали в комендатуры, проводили допросы, угрожали, обвиняли даже в шпионаже Параллельно ВСУ организовывали в регионе мародерские рейды Сумской области. Только за прошедшую неделю, с 17 по 23 марта, по данным посла по особым поручениям МИД России по преступлениям киевского режима, региона Мирошника, из-за атак ВСУ в зоне соприкосновения погибли 16 мирных российских граждан. Ранены 134, включая четырех несовершеннолетних. Как, как это было, когда украинский был здесь? Когда украинцы были? Да. Да так и было. Или как? Ой, как сказать? Правду? Да, правда. Только Они правда. нам ничего не делали. Угу. Ничего не делали. Идут туда, идут, поздороваются, добрый вечер, как, как еще? Добр... Доброго ранку. Вот это что я выучила их слова. Все, больше ничего не знаю. Больше ничего не знаю. А потом, когда, как мы, сидели, тут еще одна сидела подруга больная, очень больная. А я говорю, здороваться, здороваетесь, а? хоть бы хлебушка до да водички принесли. Принесли. Да. И хлеба давали, да, и воды давали. Пришли, познакомились, а как вас звать? Я говорю, баба Люда. Украинские войска здесь Мы были здесь. И как это было? А -а -а -а. что, что они был Как, Как процесс был? Самые обыкновенные люди и все. Мы к ним не, не касались, и они к нам не касались. Но они нас не, не обижали. Нас, вот конкретно нашу улицу, не обижали. Ага. Я про остальных не говорю. Я говорю про нашу улицу. Ага. Вот Мап рассказывала. Вот, кто а оно и? Что мы еще добавим? Понял. Але не Захарова ж єдина, там щодня пробуває дно. Ось у студії Попова, ви ж пам'ятаєте, це благовірний з Так от, у його студії стався доволі цікавий конфуз. Один з експертів, так би мовити, експертів зізнався, що росіяни вже втратили 60 мільярдів рублів на ударах по енергетиці. І тут Попова розірвало. Вторая важная часть, которую редко обсуждают, это энергетика. Во-первых, было отдельно сказано, что там есть резнецовый перерыв. Во-вторых, на самом деле это выгодно странам всем в той или иной степени. Почему? За последние полгода Российская Федерация потеряла примерно 60 миллиардов рублей чисто на ударах по объектам энергетической инфраструктуры. У нас 12 НПЗ под ударами находились. Это кто посчитал? Это, соответственно, считано исходя из всех ударов, которые происходили, официально подтверждены по территории Российской Федерации. И кто это посчитал? Кто-кто? Да, те, кто, кто понимают, что Федерация идет на дно. И, до речи, наводят факты и реальные цифры, а не посылаются на фейки. Тож, что там дальше? Хотя кисла пика попова красномовніша за слова. Втім, давайте посмотрим. Соответственно, в базе, например, соответственно, особенно там по телеге, например, сейчас как бы это выровно и сведено, например, сейчас же самое рейтерс, или предположим, сейчас ведомости это сведут в ближайшее время. То есть схема заключается в следующем. У нас 12 Ну, 60 был... миллиардов, простите, для нефтяной отрасли, это меньше миллиарда долларов. Я напоминаю, что с Волгоградским НПЗ не работал несколько дней, соответственно, 60% производил всего. Еще раз, для нефтяной отрасли это незначительная сумма. Для Российской Федерации за полгода это достаточно серьезная сумма, это первое. Второй момент, это очень серьезно влияет на внутренний рынок. Поэтому, в принципе, любое, соответственно, как бы отсутствие давления на этом направлении, как бы это очень важная составляющая. Вот сейчас нашли только в одном телеграме эту информацию ну, про 60 миллиардов. Еще 60 миллиардов, это посчитано исходя... Официальных из... данных об этом не было. Хорошо, если вы апеллируете какими-то инсайдерскими цифрами, то дай бог. Но Российская Федерация была заинтересована этой составляющей. Как бы первое. Конечно, но я про 60 миллиардов. Но, ну, я считаю, что это больше, на самом-то деле, можно пересчитать, потому что, соответственно, у нас как бы только потери как бы от роста цены энергоносителей внутри страны, которые происходили, например, в осенний период, естественно, можно пересчитать. Вот, там сумма достаточно большая. А с учетом того, что мы экспортируем еще бензин в это время, я напоминаю, и это средство было кварным компенсации для экспорта нефти, который сейчас устанавливается, это очень важная составляющая. Ой, Дмитрий Габич, нашли мы первоисточник вашей цифры в 60 миллиардов ущерба, якобы нанесенного нам атаками украинских дронов. Это иноагентская и закрыта к чертовой матери Дональдом Трампом «Радио Свобода» с неким украинским исследовательским центром. Поэтому давайте все-таки цифру переподтвердим. И, я и узнаем реальную у наших официальных источников, тем более они не скрывают абсолютно и Новак, и все остальные, что есть ущерб, да, и он, конечно, оказывает влияние на отрасль, но цифры ущерба, конечно, не называются, потому что зачем давать врагу такую информацию? Ну, а біснується ж московити не просто так. Бо попри те, что те, що Попов намагається робити вигляд, что у них там все ок, насправді ж все далеко не ок. І Україна в період з вересня 2023 року вже завдала близько сотні ударів по нафтопереробних заводах та нафтобазах на території Росії. От і почалося. по Краснодару. Сидімося всім. Валім, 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 в В'я в Краснодарі. Деякі об'єкти, наприклад, Афіпський, Ільський, Новошахтинський, Райзанський НПЗ, були атаковані навіть кілька разів. Ну, приміром, спочатку цього року було здійснено вже більше десяти таких, знаєте, дуже успішних та класних атак на паливні об'єкти в Російській Федерації. То Апсинський, Ільський та Новошахтинський НПЗ серйозно пострадали внаслідок численних атак. І ось як пише Ройтерс, заводи дійсно призупинили чи скоротили обсяги виробництва. Завод заріка. За демі. Також знаємо, що Рязанський нафтопереробний завод навіть припиняв роботу після атаки безпілотників. Там горіло нафтосховище, було пошкоджено кілька об'єктів, зокрема залізничну естакаду та установку гідроочищення. Але пропагандисти ж, звісно, продовжують робити вигляд, що в них все за планом. Та й санкції у них таки хочеться запитати теж планові чи як? До речи, довкола санкций, как разумеется, зараз теж у них там на Москве цели словесни баталии. Как вам? Евросоюз упирается как может, и в частности, Макрон сказал, что никакой отмены санкций, а это одно из условий России по введению в действие вот этой новой черноморской инициативы. И, к сожалению, США здесь, по сути, бессильно, потому что тот самый свифт, к которому мы просим переподключить Россельхозбанк, некоторые другие финансовые структуры, чтобы могли проходить платежи, в том числе за поставляемые за рубеж сельхозпродукцию, удобрения, вот этот свифт расположен в Бельгии вот, и выполняет все требования Евросоюза, в том числе и санкционы. Ну, это означает, что мы как бы согласились на эту инициативу, а как бы и не согласились, да, потому что, так сказать, треб выдвинутые требования, они настолько жесткие, что не очень понятно, возможно ли их, в принципе, как бы исполнить, вот. но, тем не менее, мне кажется, это тоже такой важный вызов для штатов, вот давайте, думайте. Вы же там лидеры этого свободного мира, как бы, да, Запада и прочее, прочее. Давайте думайте, это первое. Второй вариант, так сказать, но ну, отмените, по крайней мере, те санкции, которые вы можете отменить, да, это второе. А третье, вот ну, как я уже сказал до новостей, давайте обрушим нафиг этот свифт, так сказать, придумаем <свист> что-нибудь другое, вот, и заживем, так сказать, здесь неплохо без этой Европы. То есть, по большому счету, давайте Европу отменим вообще. Евросоюз уж однозначно, просто отменим его и все как будто бы его и нету. Вот он же просто мешает. Мешает. Вот, например, Америке он мешает Гренландию захватить. Вот. Нам мешает, значит, на Украине. Вот. Еще кому-то где-то там мешает. Но если он хочет жить там своим этим вот райским садом, который как бы Барель обозначил, вот, хотя, мне кажется, нет там никакого райского сада, вот, ну пусть живут. Да? Вопрос только в том, что они создают для всех проблемы. Ну а далее с дна постукали и прости, россияне, которые больше не хотят делать робити... Вигляд, що в них теж все за планом, і на шмаття розбивають усі брехливі заяви руперів бункерного про те, що в Кремлі там хтось піклується про своїх громадян, бо насправді чхати у Кремлі хотіли на громадян Російської Федерації. Ну і вони просто їх кидають на Мені обіщали, що як матері СВО тримонтірують кришу на. Но... Ой. но помощи я никакой не увидела уже как, прошло уже три года как обещали мне и я ничего ничего но ну, никакой помощи у меня на СВО служит сын третий год по контракту пошел у меня внук он получил четыре ранения там был мой зять, Ой Он погиб. Ох, ці обіцянки і цяцянки, які ж нікчемні всі ці путінські подачки. Хоча російські чиновники ж і їх навіть не виконують. Ну а громадяни федерації все ще записують такі відео. Знаєте, наче реально вірять, що їх бодай хтось почує. А увагу внимання на це здання. Зі спрапішено наш герой. который участвует на СВО, э, на СВО уже третий год, награжден двумя медалями. Вот э, рядом со мной стоит его мама, у которой внук на СВО остался инвалидом. Зять. Второй взять. Зять, воюет. Погиб. Обратите внимание, крыша вся течет, конька нет. Стропила здесь гнилые. Вот крыльцо отремонтировал. Их взять. Купив доску і відремонтував. Коротше говорять, це не виполнення приказу і указів нашого президента. Ну, а підсумовуючи все це, я хочу лише показати вам ще одне відео. Як вам? На три года советские войска продвинулись от Москвы до Берлина, пройдя более полутора тысяч километров. Сегодня же за три года армия Путина смогла продвинуться на 52 километра от Донецка до Покровска, заняв всего 11% Украины. Великую Отечественную людей зазывали воевать за родину, сегодня же зазывают за миллионы рублей. Сталин, называя Гитлера врагом, ни на какие сделки после 41 -го года с ним не пошел. Путин же, называя врагом США, предлагает им металлы, совместную разработку российских ресурсов и всячески пытается задобрить Трампа. Великую Отечественную к раненым бойцам относились с уважением, сегодня же раненых на костылях гонят в штурмы. Сталин отказывался обменивать своего сына на генерала. Путин же отдал две сотни азовцев, лишь бы вытащить своего кума Медведчука. Сын Варшилова воевал, пока сын Шигу записывал гламурные треки. Сыновья Микояна были летчиками, пока сын Чемизова устраивал пивные вечеринки. Сын Хрущева погиб в бою, пока сын Соловьева погибает на подиуме в Лондоне, где работает моделью. Дети Сталина тоже воевали, пока сегодняшняя элита прячет детей в Дубае, Бахрейне и западных странах, которые называют врагами. Великоотечество поднялась вся страна. Сегодня же большинство отстранились от войны и понимая, что в ней правды нет. Тож, знаєте, щоб ці московські пацюки не заявляли в своїх брехливих студіях, і давайте відверто, щоб там не відбувалося на міжнародній політичній арені, Ми ж з вами, попри все, давайте й далі підтримувати наші сили оборони. І звісно, давайте продовжувати боротися. Бо Україна була, Україна є, і обов'язково буде. Ну а хто знову постукає з наноболотах? На обов'язково розкажу вже у наступному випуску. Тож тисніть на дзвіночок, традиційно залишайте свої коментарі та вподобайки. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.